Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Здравствуйте, дорогие товарищи. Город Санкт-Петербург. Время 14 часов 19 минут. За бортом 17. За бортом 7 градусов. И сегодня 24 марта 2022 года. Маленькая зарисовочка такая. Ездил по делам, возвращаюсь. И образовалась пара минуток, когда я могу вам показать, какая сейчас погодка. Погодка отличная, тепло. Только, знаете, проезжал. Я сейчас флаги, не знаю, где-нибудь тут вот по заправке там вот флаги есть. Попробуем взглянуть. Видел, что ветер сильный, потому что начинает гонять пыль. По улицам и прямо, да, вот видите, флаги слева, смотрите, у заправки, прямо как их рвет. Сильный ветер, сильный конкретно. Ну, тут на флагах сориентироваться по этим флагам о направлении ветра, то он у них, мы едем примерно с юга на север сейчас направление, то он к нам в лицо чуть-чуть так слева, как будто он северо-западный, то он вдруг северо-восточный, не знаю, но сильный ветер, потому что начинает гонять и носить пыль. Город, кстати, после зимы, вот в этот момент весны, когда снег еще до конца не сошел, где-то лежат сугробы не растаявшие. Снег, и город выглядит от этого очень неопрятным. Вот даже у нас тут, видите, справа, вот сугроб еще не растаял. Сейчас, может быть, я кого-нибудь задачу скажу, чтобы подраскидали его немножко. Посмотрю там, как в цеху народ весь занят или есть полубездельничающие. Пускай раскидают, чтобы быстрее растаяло. Чтобы у нас тут перед воротами такой неопрятной кучи не было. Так, ну все. Всем вам удачи. Всем вам счастливо. Что-то у нас котельную не топят. Видимо, только на подогрев работает. И нету большого выпуска пара. Поэтому из труб дым не валит. Или какая-нибудь профилактика у нее, не знаю что. Ну, вот такие бывают у них моменты, когда они не работают. Поэтому тут не можем сориентироваться. Ну, будем считать, что ветер западный или северо-западный, но сильный. Сильный. Березку вот у нас тут не видно вам, конечно. Ну, треплет ее сильно. Давайте. Всем удачи, всем счастливо.